Момент. Шпигель хочет запрыгнуть на стол, попробовать кашу. Вот он, то, что я кушаю, ему все хочется. Да, Шпигель? Нельзя. Вот Мурка наблюдает за всем, интересно. Ну, веслоухая. Вот Василий только что получил от Шпигеля чуть-чуть. Так, Шпигель по-отцовски ему всыпал слегка. Кукурузу не поделили. Малый тоже смотрит на старшего, на папу смотрит. И тоже хотел кукурузу покушать. Покушал чуть-чуть. Но Шпигелю это не понравилось. Вот такие вот дела.